Вадим, добрый день. Я вам в пятницу отправил предоплату за окна. Пожалуйста, не тратьте деньги. А то я вижу, что вы на Бали улетели, учитесь серфить, в ресторанах питаетесь. Я вас очень прошу, не тратьте деньги. Еще одна просьба, пришлите, пожалуйста, скриншот, чтобы я видел, что мои деньги целые. Спасибо вам большое. Окна обещали, кстати, остеклить к сентябрю, а вы еще не закончили, я очень волнуюсь. Вы сейчас деньги потратите, а вдруг я передумаю?